Ну, Саме головне, мастило фільтр, можливо, є якісь поради, можливо, є якісь, скажімо, розуміння, скільки це буде вартувати, якщо правильно її обслуговувати. Масло сюди рекомендується заводом взагалі 0В20, але на машині з пробігом можна перейти на 5В-30. Фільтр масляний, я сказав, стоїть хорошому фермер. 347 гривен. Масло в редуктора рекомендую заливать по оригиналу. Цена, конечно, кусается, там маленькая емкость, стоит порядка трех 3000 гривен, но на этом не надо экономить, потому что даже нету аналогов, которые ну, по каталогу подобрать можно. Колодки передние в среднем где-то 2500 гривен, опять же, это по хорошей лицензии, задние где-то 1000 гривен. Замена цепи, если вы с этим столкнетесь, но ну, об этом надо задумываться где-то к пробегу ближе к 200 тысячам. запчастями и работой где-то порядка 700-800 долларов в зависимости от, от, от мастера, от того, где вы будете покупать за запчасти. Диски, колодки? Диски, я думаю, что пара где-то тысячи четыре-четыре с половиной хорошего производителя. Задние подешевле будут стоить. Цены не кусаются. По ходовой еще есть рычаги, так называемый задний а-ля банан, поперечный. Вот он где-то стоит задний три с половиной, поперечный около двух с половиной. Цены в гривнах, не в долларах, не пугайтесь.